Празднично оформленная площадка, народная утварь, национальная еда и даже маленькая юрта. Все как на настоящем Сабантуе. Только участники этого веселого мероприятия совсем еще маленькие воспитанники детского сада. Вернее, четыре группы подготовительного и среднего звена. Проводя Сабантуе специально для детей, организаторы старались приучить их с раннего детства к национальным традициям, возродить культуру. Благодаря таким праздникам ребята приобщаются к духовному наследию башкирского народа. Приглашенная на Сабантуе Камила поделилась своими впечатлениями от увиденного и рассказала, что в столичных детских детских садах таких традиций нет. Меня пригласили на Савантой. Мне очень нравится Савантой. В Москве не проводят Савантой. Очень весело и шумно, по детке интересно прошел Савантой в детском саду. Ребята читали стихи, пели песни и танцевали в ярких национальных костюмах. Также принимали участие в народных играх и состязаниях. Скакали на самодельных лошадках, бегали с ложками. Так они продемонстрировали свою ловкость и быстроту. Сильнейшие участники были отмечены памятными подарками. Сегодня в детском саду Сулпулар праздник детский сабантуй. Ребята с удовольствием пели, танцевали, играли. И самое главное, узнали значение праздника Сабантуй. С коллективом стараемся творчески, креативно подходить к разработке сценариев. Но и самое главное для нас, я считаю, чтобы дети жили как волшебные сказки. Зрелищное, самобытное и яркое мероприятие. Игры на открытом воздухе. Это не только положительные эмоции, но и умение общаться со сверстниками. Светлана Сагинбаева, Розлякин Дамир Хайбулин, телекомпания СТВ.